Вечерний рейс. Такая вот красота у нас. Все расцвело, все зелено. Сказка, просто сказка. Хорошего вечера всем желаю, мои дорогие друзья. Хороших вам прогулок по парку, по лесу, по этой прекрасной необыкновенной природе. Смотрите, какая красота. Все цветет, цветочки цветут. Ну и крапива, конечно же, цветет. Куда уж без нее. Еще видела ландыши зацвели. Тоже красота такая.